Господь, мы благодарим Тебя за сегодняшний день, за эту конференцию и за потрясающие сестры наши, которые собрались на этом месте, вторая и прекрасная половина человечества. Мы провозглашаем, Господь, Твою красу, Твою благодать на каждую женщину, которая здесь, чтобы Ты украсил жизнь каждого человека, каждую женщину. И чтобы Ты, Господь, Твоя красота, Твоя улыбка вышла, Господь, каждому на дороге, чтобы наша жизнь стала еще красочнее, уютнее и благословеннее после этой конференции. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: ну что ж, спасибо за то, что вы меня пригласили, принцесса. Спасибо за честь. И комитет, спасибо всем. Раз у меня 30 минут всего лишь, да? А проповедники говорят долго. Я бы не хотел транжировать мое время на побочные вещи, поэтому я быстренько к делу. Раз пастор Володя уже провоцировал, уже меня поставил, что я в поиске джентльмена, и что в этом поиске женщины должны помочь нам формировать, или мне формировать и понять джентльменов, то я теперь хочу действительно подсказать вам, дать вам подсказки, как вы сможете помочь поднять из мужчин и сделать из мужчин джентльменов. Самый лучший способ, как женщины смогут помочь мужчин стать джентльменами, это через понимание мужчин. Итак, я проповедую сегодня на тему «Чего же хотят мужчины?» Чего же хотят мужчины? Если женщины поймут, что хотят и чего хотят мужчины, то легче будет им понять и помочь стать лучшими. Я буду вам говорить тезисами. 30 минут, не часто я проповедую 30 минут, поэтому я буду бежать. Хорошо, тезисы. Первый тезис. Что хотят мужчины? Мужчины прежде всего хотят уважения. Они это уважение ищут в работе, они это уважение ищут в достижениях, они это уважение ищут в каких-то поисках, приключениях, они это достижение, они это уважение ищут в достижениях, они это уважение ищут в сексе, они это уважение ищут в покорении женских сердец, они ищут любыми способами. Но на самом деле не секс ищут, на самом деле не деньги ищут, на самом деле не престиж ищут, не положение ищут прежде всего уважение. Поэтому как только, что мужчина обнаружит, что жена или домашний его не уважают, он бросается на работу, потому что он думает, что он сейчас заработается, он сейчас что-то достигнет, и его зауважают за это. Как только что он почувствует, что его не уважают, он начинает искать какой-то повод для героизма. Он начинает искать, он уже что-то делает, где-то себя проявлять. Если он нигде не находит, он тогда от тебя начинает покорять чужих жен сердец. Чтобы от тебя вот так уважение себе заполучить. То есть, это первое необходимое, неизбежное потребность мужчины. Поэтому, если вы хотите помочь вашим мужьям, вашим сыновьям, вашим отцам, оказывайте им уважение. Сознательно. Даже тогда, когда они его не совсем заслуживают в ваших глазах. Посчитайте им, дайте им знать, что вы уважаете их. Тогда это их придержит возле вас дольше. И это им позволит не пропадать на работу и не пропадать куда-то еще, а быть возле своей семьи. Второй. Чего же хотят мужчины? Мужчины — это такой народ, который
любит время провождения, но не со своей женой, как это ни странно. Любит времяпровождение, но больше всего в компаниях друзей. Конечно, есть мужчины, которые наоборот приучили себя сделать, проводить время с семьей. Это потому, что они это знали или знают, что это надо, и заставили себя это сделать. Это они приучили себя это делать. Но на самом деле, в натуре мужчины, им легче и лучше в шумных компаниях особенно. Или в компаниях, где они могут расслабиться. Вот это просто... Почему я это говорю? Потому что вам, особенно женам, надо знать. Поэтому не думайте, что только ваш Игорь такой, он не какой-то ненормальный. Нет, это все мужики такие. Только какие-то бывают обученные, а какие-то не бывают не совсем еще обученные. Но это их натуральная склонность. Это натуральная склонность мужчины. Женщины тоже любят компанию. Но они предпочитают домашний очаг любой компании. Это женщины. А мужчины любят дом, но пусть дом будет там. Дом для них это запасной вариант. Это как бы не то, что запасной вариант. Это то, что они должны знать, как тело, да. Это то, что они должны знать в голове, что есть. Вот тело. А когда им очень расслабляться, когда они хотят веселиться, они не видят, что дом место, где они должны веселиться. Только если друзья, если компания. Поэтому зачастую им хочется идти куда-то. Почему мужчины больше всего пьют, курят? Потому что вот это желание быть компанией, оно ведет и к этому. А компания же надо чем-то заниматься. Это важно нам знать. Не потому что это правильно. Нет, просто потому что это факт. Это не всегда правильно, потому что правильно все равно поставить свою семью впереди и чтить свою семью, знать, что твоя семья больше важна и более на первое место, чем друзей. Что же хотят мужчины? Третий. Что они хотят мужчины? Это мне сейчас неудобно об этом говорить, и вообще-то не хотелось бы это говорить. Но я должен это сказать, потому что это истина. Мужчины хотят секс, хочешь не хочешь. Я не говорю, что они хотят любовь. Нет, они не хотят любовь. Они тебе говорят, иногда они вам говорят, мы хотим любовь, ты меня не любишь, это самое. Но под их слово любишь, ты меня не любишь, они думают только об одном, короче. Они говорят, ты меня не любишь, ты меня любишь. Ты думаешь, любишь, значит, романтика, будем вместе сидеть, будем греть друг друга, любишь, значит, он нуждается в любви, обниму его и глажу его. Глад, но ненадолго, давай в одно место, короче. Если ты меня любишь, хорошо, иди в постель. Почему многие молодые девушки зачастую теряют свою девственность и невинность? Потому что мужчины постоянно на них давят. Если ты меня любишь, давай, докажи, что ты меня любишь. Давай туда, будешь спать со мной. А они, девушки, это не понимают. Если ему надо, пойду на компромисс. Потому что он извращенное понимание любви. Но мужчины, это не потому, что он плохой. Это его физиология по-другому построена. Так что не судите своих мужей или своих сыновей, или это самое слишком строго. Да, каждый из нас, это тоже не значит, что это правильно. Что только думать о сексе с утра до вечера. Это тоже неправильно. Надо каждому уметь обуздать себя и контролировать свой... Написано, что человек, который умеет контролировать себя, он сильнее завоеватель города. Надо себя контролировать все равно. Но склонность мужчины изначально физиологически потребность в сексе. По-любому. Хочешь, не хочешь. Причем, это еще более страшно, то, что я сейчас скажу. И мне не хочется его говорить. Но я скажу, потому что это правда тоже, поможет кому-то.
Потребность мужчины в сексе, причем независимо, женат он или не женат. Это не то, что страшно. Самое страшное в том, что его самая главная потребность в сексе не имеет значения с кем. С собакой где-то, или с женой, или с какой-то соседкой. К сожалению. Это вам расстраивает, это вас расстраивает. Но мужчины, вы должны... Я просто говорю вам, потому что это правда. Строение мужчины такое, что есть у него... Вот то же самое, как у женщины, есть эмоциональная разгрузка, когда ей надо выплакаться, да? Когда что-то случилось, она начинает рыдать или плакать. Хочется, и он раздражается на нее. Чего истерика? Зачем ты начинаешь говорить? Она говорит, чего ты плачешь? Ничего же не слышишь. Он тоже не понимает ее. Он тоже как бы расстраивается. Чего ты плачешь? Скандал. Это самое. Какое-то капризное. Ты какая-то не такая. Что ты с тобой? Что случилось? Ничего не... Потому что это тоже ее натура. Но он не знает, потому что ему это не знакомо. Так же с мужчиной. Когда наваждение это сексуальное приходит к мужчине, миру в церкви не важно какой. Когда приходит к мужчине, он не думает ни о чем уже. Он же верующий, там же написано, а он же его не помнит в этот момент. Точно так же, как вам, в этот момент вам просто нужно выплакаться, или выговорить, или просто сорваться, или так и мужчина. Когда у него сексуальное наваждение, потому что, почему я об этом говорю? Многие женщины говорят, я ему говорю, подожди вечером, или я сейчас занята, я в кухне, а он как... Наваждение какое-то на него, что-то не можешь, попозже, я сейчас не могу. Он, ему именно сейчас. А потому что женщины не понимают мужчин. Потому что для него, если это у него сейчас, это наплыв, это как наплыв такой. И если у него это на него находится, это то же самое, что тебе нужно идти в туалет, срочно. И тебе говорит, подожди, через час, ты его убьешь. Давайте я вам это... Что-то вам стало смешно. Давайте я вам это докажу. Не такое доказательство. Я имею в виду теоретическое. Доказательство в чем заключается? Дело в том, что главная разница между мужчиной и женщиной в том, что сексуальность мужчины, сексуальность женщины не подразумевается в себе выпускание особенной жидкости, да? Но любая жидкость, когда она должна выходить из тела любого человека, мужчины и женщины, допустим, идти в туалет по-малому или по-большому, когда что-то выходит из тела, это система, организм так построена, весь организм мобилизован. Даже если по-маленькому надо идти, это влияет на... Ты теряешь рассудие, или как это... Рассудие, да, или как? Рассудок в это время. Ты теряешь рассудок в это время, потому что что-то должно из тебя выйти. Это то же самое, как у женщин, когда нужно, когда у них месячное, и нужно, чтобы что-то вышло. Когда оно выходит, ты не можешь его говорить, я сдерживаюсь. Невозможно. Это организм покоряется этому желанию превыше всего. То же самое, когда человек идет в туалет по-большому или по-маленькому, весь организм подчинен вот этому желанию. Вот, сексуальность мужчины отличается от женской сексуальности именно в том, что у него тоже выходит жидкость, семенные жидкости. И когда эта семенная жидкость уже набрана до определенного эпогея,
И оно должно выйти сейчас. Это то же самое, что тебе надо идти в туалет. И когда надо, что любой вещь надо выйти из организма, весь организм мобилизован в этот момент. И все подчинено этому. И если он никак не может, то есть ты ему говоришь, почему мужчины, все женщины всегда спрашивают, почему мужчины гуляют. А в этот момент ему не важно, кто рядом. Баба Саша или баба Лариса, за которой пастор Оксана проповедовал, не важно кто. Но служанка дома, или служанка, же спят, или бабушка из дома, или теща дома, или кто-нибудь, просто что-нибудь. Ему надо идти, выпустить то, что у него навесило в это время. А потом он выходит, он сам ужасается и хватит за голову и говорит, что я сделал, с кем я был, и ужасается, убегает отсюда. Это то, чего вам не говорят женщинам. Никто об этом не говорит, и вам не скажет, потому что ему неудобно, им стыдно. Почему мужчины изменяют чаще всего? И люди думают, почему изменяют, как это? И он приходит к жене и говорит, я ее не люблю, я тебя люблю. А женщина не может это понять. Ты что? Ты вообще в своем уме? Приходишь, говоришь, ты меня любишь, а ты пошел и переспал с той. Ты что? Ты вообще здоровый или нет? Это дело не в этом. Дело в том, что на данный момент он попал в ситуацию, где просто... Поэтому я в церкви здесь однажды учил о том, что поймите мужчины, если вы будете знать природу мужчины, вы поймете, что для мужчины переспать с кем-то случайно, это не то же самое, как измена. Вы знаете, женщины чуть меня не убили. До сих пор есть люди, которые ушли из нашей церкви из-за этого. Говорят, что пастор поощряет измену. А я просто хочу, дать вам понять разницу. Я говорю, если мужчина, даже после того, как переспал с кем-то или упал, при этом приходит к жене, возвращается домой и кается, или хочет вернуться, он ее не бросает. Значит, он не изменил ее у себя внутри. Это измена по-библейски, мы это знаем. Но у него внутри, в душе, в этот момент, он не считает, что он ее изменил. Он просто вышел из его положения, куда он попал, для него в голове. Но поэтому, что я советую? Я советую женщинам понять эту разницу. Если он возвращается, надо ему простить. И его принять обратно, и помочь ему выстоять на будущее. Но если он при этом переспал с женщиной и уходит, влюбился и больше не хочет возвращаться, тогда это уже конкретная измена, потому что он не просто физиологически себя разгрузил, он изменил, он сердце отдал. Видите разницу? Но женщина не может понять, сколько я не пытался женщинам объяснить, что мужчина, он не думает, что он изменил, потому что он сердце не отдал. Жалко, что здесь мужчин нет много. Я бы вызвал их сюда, чтобы они объяснили вам. Были ли у них в жизни, когда они переспали с женщиной, при этом они даже не думали о чувствах, вообще чувств к ней нету. Вам масса мужчин вам это скажет. А те вам это не понятно. Потому что в данный момент это тот же самый, что его весь организм мобилизован, чтобы выпустить, что-то выходит из его тела. И ему надо было где-то его выпустить. Потому что большинство мужчин занимаются, мастурбацией или анонизмом. Потому что те, которые не хотят женщин или не находят, они идут на этот анонизм. Потому что тяжело победить, когда что-то мало мужчин может выстоять в этом. Поэтому, когда была статистика, сколько мужчин изменяют, там было 70, нет, по-моему, я сейчас не помню счет, но у меня где-то написано, 75, по-моему, процентов мужчин, которые говорят, да, у них были это самое.
ni обязательно измена жены. Ну, секс в стороне. И они говорят, ну, сколько случаев вы влюбили в кого, с кем вы спали? Только где-то 10% или 20% случаев. А женщины было 30%, 35%, которые говорили, они изменяли. И спрашивали, сколько случаев вы изменялись по любви? Они говорили, и 35%, говорили 30% по любви. То есть они полюбили кого-то, они влюбили. А мужчины нет. Он просто пошел и сделал свое дело и вернулся на место. Поэтому, почему я это говорю вам, как женам? Потому что если вы будете знать, что такое давление сексуальное на мужчин, вы не будете обделить ваших мужей или ваши будущие мужей. Если вы ему отказываете, вот однажды, когда я об этом читал, здесь был врач-гинеколог, старая такая, опытная, и она выходила и говорила, не опускайте свой мужей, ну, как там она сказала, что вы опускайте и своих мужей из дома пустыми. Вы пускаете своих мужей из дома только пустыми. Потому что вы их не выпускаете пустыми, они что-то находят на них, полдороги, заехали куда-то и поехали дальше. Это, наверное, вообще ну, женской голове даже это никогда не будет понятно. И не надо. Но в принципе, просто чтобы вы могли помочь своему мужу быть джентльменом. Чтобы помочь ему быть джентльменом, надо об этом тоже думать, я вам говорю. Уже 30 минут? По-моему, еще нет. Следующее, что хотят мужчины. Мужчина, даже если он никакой не себя не мужчина, да? Все равно хочет, чтобы чувствовать себя дома авторитетом, ну, главой семьи. Мужчина важно себе чувствовать главой семьи дома. Он хочет чувствовать себя хозяином. Хотя, может быть, он и никакой. Но помогите ему быть хозяином. Дайте ему понять, уступите это место для него. Не поставьте его под каблук. Это самое страшное, что может с мужчиной произойти. Как только что начинают подавлять его власть, его авторитет, подавлять его какое-то мнение, он становится агрессивным, он становится зверью. Мужчину, которого не позволяют быть главой, которого починают, либо он запьет, либо он становится маминый сынок у своей собственной жены, либо он просто становится вообще никакой. И я знаю, что никакой женщине тоже не нравится идти за такими мужьями, которые он уже дома, ну, как овощи, он уже, что? Ни воли нету, ни силы нету, ни желания нету, ни позиции нету, ни да, ни нет. А что ты скажешь, мадам? Это тоже, такой мужчина тоже не нужен никакой женщине. Поэтому лучше ему помочь, стать главой и уступать ему. А как можно помочь мужчине стать главой семьи? Уступать. И позволять ему делать последнее, но принимать последнее решение. Чтобы он знал, что я могу спорить, жена должна говорить. Я могу поспорить, я могу сказать свое мнение, но последнее слово всегда за тобой. Ты глава, поэтому я могу с тобой поспорить, я могу не соглашаться, но последнее слово за тобой всегда. Если он будет знать, что последнее слово за ним, легче ему будет в этой семье жить. Что еще мужчине нужно? Что еще ему нужно? Что хочет мужчина? Мужчина хочет свободу. Мужчина не любит, чтобы его контролировали. Он не хочет быть карманным. Когда мы говорим, ну это же мой толик. Это мой толик. Он, конечно, терпит.
Но его это внутри возмущает. Я не считаю, я столик сам. Это же мой Саша. А потом его при этом гладят. Он встает и берется за сигарету. Но мне надо идти на перекур. Потому что он не хочет быть в таком нелепой ситуации. Что я ему говорю, ну это мой Толик, ты сиди здесь. Ну, и хвастается перед подругами. Вот мой Толик хороший, гладит его. Он чувствует себя как, ну, вот эта собака, когда, как мы их называем, домашний, как мы называем, pet, what do you call pet? Домашний, так и называем, да? А? Друг, домашний друг такой, как его? Питомик. Это П или В? Питомик. Си. Питомис. Вот. Когда вы начинаете говорить, о, мой хорошенький, мой Саша, мой это Толик, он чувствует себя питомец. Он так и себя чувствует. Мужчина хочет себя чувствовать вождя. Мужчина хочет себя чувствовать, вот я защитник Родины. Он хочет себя чувствовать, я сильный. А ты его, ой, хороший католик мой. Ты гладишь ему по голове. Он тут же говорит, ну сейчас, я сейчас. Он тут же встает. Потому что он не хочет грубить в этот момент. Особенно перед подругами. А вы, это женщины, знаете, как вам нравится хвастаться с мужем перед подругами? Что вот он, в принципе, мой Саша, он не такой. Мой Толик хороший. Ну, правда, Толик? Это то же самое, что это собака, которая не имеет свое мнение, не имеет своей воли, только угождает хозяйка. А потом говорит, правда, Толик? Именно вот так он чувствует, что именно этого хотят от него. Что хотят, чтобы он стал вот этой собакой, которая... Да, дорогая. Я здесь, твой Толик. Мужчина это не может пережить. Вроде бы ты стараешься быть, вроде бы хвастаться им и хочется как бы гордиться им, но он себе не для этого формирован, не для этого создан. Для этого есть питомец или как там у вас. Можно кошку завести какую-нибудь. Это кому-то помогает здесь сегодня или нет? А мужчина любит свободу. Он хочет быть вольный. Поэтому, когда ему говорят, вольный казак, когда ему говорят, давай идем туда, он не любит контроль. Он говорит, предупреди. Или, допустим, он говорит, ну, вынеси мусор. Он говорит, хорошо. Через 5 минут она смотрит, мусор еще на месте. Ну, вынеси мусор. Он говорит, хорошо, я же вынесу. И она удивляется, почему надо ему сказать по 5 раз? Неужели это телевизор важнее? Нет. Вы не поняли, мужчин. Не потому что телевизор важнее, но для него, для его психики. Если он станет в тот же момент, когда женщина ему говорит, вынеси мусор. Хотя он знал, он уже обязал себе, что он вынесет. Он хочет. Но, хорошо, уже вынеси мусор, хорошо. Но пускай эту гордыню, обиду это пройдет. Когда уже не помнит, что она сказала, уже нету это. Она мне приказывает, я что, раб в этом доме или что? Это чувство уходит через полчаса. Когда он захочет, тогда идет и делает так, когда он захочет. А поэтому он сразу не идет. Потому что если бы он сразу пошел, для него это депрессия, загоняет. Что получается я раб. Потому что у мужчины только так. Тебя приказывают,
начальники, иди делай. Если так сделать, это значит, что кому-то слушается, он твой начальник. Это только так. Власть, у них власть. Значит, она, получается, власть надо мной имеет. Хотя он хочет, но он не может сразу это делать. Но ему надо сначала. Если мужчина, если это не муж, это другое дело. Мужчина быстро побежит и сделает. Это пока он не муж. Но как только что муж, не, такое уже не пойдет. Поэтому как лучше женщина это сделать? Толик, ты не забил за мусор. Не забил. Хорошо. Не надо ему напоминать. А она раздражается. Он тебе обещал, чего гвоздь забит. Чего ты сказал, что ты этот гвоздь забьешь, это гвоздь. Чего ты его не забил? Позавчера я сказал, уже неделю это гвоздь там, я не могу повесить. А он, потому что не хочет. Он сказал, когда вы говорите, он никогда не победит сразу. Но потом он забивает. Потому что он не пошел сразу. Естественно, он потом забивает. И тут она как тут, ты не хочешь. Он его это вообще выводит. Он-то знает, что он хочет. Хорошо, я сейчас пойду. А потом забивает опять, потому что он не хочет сразу же опять же. Поэтому что нужно делать женщине? Не надо ему говорить вот так, или навязать на него, или нагнать на него. Надо просто говорить, ты не забил? Он говорит, не забил. Он не скажет, что я забил. Он говорит, я не забил, я его сделаю. Надо просто намеком вот так ему говорить. Намеком, что не забил? Все, давай, не помоги, пожалуйста. То есть не с упроком. Когда это с упроками, это опять конфликт начинается. Он начинает защищать себя. Он виноват, он знает. Но упреки это он не может его вынести. Поэтому лучше, чтобы просто как бы по-доброму ему напоминать. Но намеком. Но намеки только после того, как вы уже один раз попросили напрямую. Потому что если вы только все будет намеками без конкретики, он так и не догадывается, что вы хотите. Мужчинам нужно, чтобы вы сначала один раз ему сказали, что вы хотите, а потом уже намеками напоминали. Это напоминание надо делать намеками с мужчинами. А делать просьба надо, чтобы она была четко первый раз. Потому что вы думаете, он догадывается, он поймет, он не поймет, он себе... Она, допустим, пришла домой, сделала новую прическу. Намеками ходит сюда, он заметит. А он ничего не замечает, намеками не сделает, надо ему сказать напрямую. Видишь, мой заметит? Да, а он не видел. Но, слава Богу, что ты сказал напрямую, тогда он сразу увидит. А если ты скажешь намеками, я туда положила сюда, может быть, не увидеть, положила сюда на стол, а он ничего не видит. Первый раз надо ему напрямую. Только напоминаниями надо намеками. Ну что еще мужчина хочет? Мужчина не хочет, чтобы его грузили дома. Дома для мужчины это его тело. Это место, куда он приходит отдыхать. Давайте я вам расскажу. Какая разница? Что такое дом для женщины? Дом для женщины – это место ее активности, это ее очаг. Это она уходит, она ухаживает, она работает там, она ставит там туда, она делает порядок, это она делает то и делает то. Но для мужчины это ужасное чувство рабства работать дома. Ну, по дому, по домашнему. У него так не висит в голове. Чтобы домашнюю работу делать, накрыть стол, это не мужское дело. Даже если он сидит дома целый день, ему даже в голову не придет. А она возмущается, как это так? Ты сидишь дома целыми днями, ты даже не мог это вынести, ты даже не мог это постирать. А это не его. Дома, когда мужчина приходит дома, ему хочется только одно. Знаете что? Лежать. Не обязательно с постели. Но просто где-то отдохнуть. Просто прилечь. Или сидеть. Или, ему нужно отдохнуть.
Почему? Потому что Бог создал мужчину быть завоевателем, охотником. Поэтому, когда он выходит из дома, даже если он там ничего не делает, он как бы выходит мобилизованный с дома. И он ходит как охотник. И это его менталитет, что там я работаю, а здесь отдыхаю. Запомните это. Вне дома я работаю, а здесь я отдыхаю. Поэтому не грузи меня. Не грузи. Буду смотреть телевизор. И газету буду читать. И если даже что-то делаю по дому, это просто потому, что мне хочется тебе помочь. Это не потому, что он какой-то невоспитанный. Нет, это просто потому, что другая природа. Это я вам честно говорю. Потому что Бог создал его действительно покорять землю. Не квартиру. Это ей Бог дал покорять квартиру. Это она чувствует себя, что, и это надо делать, и это надо делать. И она получает удовольствие от этого. И это уже успела делать, и это уже успела делать, и тут уже успела, и это сделала. А ты заметил, что я там картинку повесил, а картинка уже стоит там 3 недели, а он не заметил. Главное для него лишь бы где-то прилечь. Или присесть. Поэтому, чтобы помочь мужчинам стать джентльменами, желательно, чтобы вы, понимая эти вещи, не наезжать на них. Потому что это приводит только к конфликтам, скандалам и нежелательным ссорам в семье. Если вы поймете мужчины, тогда легче вам будет жить намного. Ну что ж, мое время подошло к концу. У меня еще есть 20 пунктов, которые я хочу вам дать. Но ничего, дождетесь мою книгу. Напишу книгу, тогда будете читать. Организаторы не предусмотрели, что пастор Сандей долго говорит.